Привет, Таня. У Пепы сильный кашель, сможешь помочь? Конечно, папа свин. Дыхательная гимнастика. Вот чем мы займемся сейчас. Это веселые и полезные упражнения для детей, которые укрепляют легкие и повышают выносливость. Для этого нам понадобится баночка, вода или мыльный раствор и трубочка. Мы наполним баночку водой наполовину, вставим трубочку, спокойно сделаем вдох и выдох через рот, через трубочку в баночку. До появления пузырьков. Упражнения будем повторять по 10 вдохов-выдохов 3 раза в день. Спасибо, ты лучший детский врач, всегда меня выручаешь.